Здравствуйте, вы на канале Ирины Воловик. Рецепт от кашля. Очень простой рецепт, но действенный. О нем мне рассказала недавно моя родственница. Родственница эта беременна. И она очень радовалась, что всего за 3 дня с помощью этого рецепта она избавилась от кашля. Сами понимаете, беременной женщине употреблять лекарства нежелательно. Итак, берем полстакана молока. Молоко самое жирное берите. Очень было бы хорошо, если бы это молоко было бы цельное, домашнее. А если оно будет еще и козье, то это вообще отлично. И полстакана минералки. Минералку берите любую, но покупайте ее в аптеке в стеклянной таре. В турочку я выливаю минералку, молоко. Ставлю на огонь и довожу до кипения. Кипятить не нужно, только довести до кипения. Как только закипело, сразу выключаю. Выливаем чашку. Как только остынет до такой температуры, когда можно уже будет спокойно пить, нужно будет выпить. Пить такое средство необходимо 3-4 раза в день, примерно через час после еды, и также на ночь выпить, непосредственно перед сном. Средство очень простое, абсолютно безвредное, так что пробуйте. Спасибо, что были со мной. Будьте здоровы. До новых встреч!